только рассказывала. Говорю, окошко помытое, чистое. И вот уже все стучится. Ну, привет, привет, бери. Так, вот орешки есть, бери здесь. Бери. Ой, туда не пущу, там вот сидят. Все нормально. Те кушают, тех бесполезно звать, они не пойдут. А вот есть, которые ребята забегают так вот, не знаю, кто это, но не белая полоска. И не красотка, уши целые. Ну, чё, мой хороший, ну, кушай, кушай. Шишек у меня нет. Шишки по утрам только Сергей раздает вам. У меня нету. Вот угощаю, пожалуйста. Посмотрите, семечки есть. Все, там и бурундук бегал. Дятлы. Вон сидят. Взрослые в домиках сидели. Иди сюда. Иди, вот. Орешки же есть. Нет, шишку надо. Ну, нету шишек. Шишки по утрам. Приходи утром. Каждое утро Сергей раздает. Есть еще маленько. Ну, только не ссоримся. Ворчат друг на дружку. Ой, ворчуны какие. Видите, и в тарелочках и так рассыпаем кругом. Ох и ворчуны. Все? Никто сюда, Маша, не пойдете? И птички, чирички. Так, вон туда воробушки слетелись. Там вот хлеб накрашиваем, зерно замоченное. И зеленушки сейчас прилетят. Горлицы были. Горлицы стараются рано утром приходить, потому что птицы и белки целый день ходят, гоняют горлиц. Одно время прям спокойно так, а сейчас опять начали гонять горлиц. Видите, белки со всех сторон целый день вот так вот бегут. Не знаю, какая птичка так чирикает. Может, воробушки. Ну, вот я показывала, мы от дроздов-то. Вот, и когда жарко, вот так вот могут ложиться, прям, знаете, прям вот так вот звездочка бывает ложится белка, земля прохладнее, мокрая. Вот. Алена нам привезла, подружка наша, воздушный змей, сокол-то. Видите, вот ложится белка, жарко, ей жарко, ты ж моя, ты сладкая. Вот. И вот этого сокола-то, воздушного змея мы на палку привязали, и дрозды все улетели. Сейчас даже и воробьи в огород не летают, на всякий случай скажут, от греха подальше там этот орел коршун летает, мы его Гришей зовем. На, здесь бери, но здесь жарко, прям накаляется сильно этот подоконник. Ну, бери. Мне уже пишут, вот из-за каких-то там, кто-то написал, из-за каких-то там крыс так загадить свой двор. Ну, во-первых, ой, видите, что, угнала. Во-первых, это не какие-то там крысы, это белочки. А некоторые белки даже, знаете, мне так кажется, что они даже умнее людей. С ними разговариваешь, вот слова нет, они понимают очень хорошо. А некоторые люди вообще слова нет, не понимают. Вот, и, во-вторых, это у нас хозяйственная, здесь вот столовая беличья. Каждое утро мы подметаем, каждое утро наводим порядок. Ну, к вечеру, да, как говорится, чисто не там, где не ссорят, там, где убирают. Убираем каждый день. Ну, пускай, это же, как сказать-то, это зверята, ну, кто-то должен помогать, у кого кто-то должен вот эту грязь за ними убирать. Ну, так получилось, что вот в наших краях здесь больше некому. Поэтому, да, мы здесь в окошко, вот у нас получается всегда сорно, чисто только утром. Часа полтора еще более-менее чисто, а потом постепенно вот так к вечеру вообще все загажено. Ну что ж теперь. А сам центральный это двор у нас. Все нормально, все чисто, и огород, все. Ну а здесь пускай не нравится, я всегда говорю, ребята, не надо писать нам гадости. Ну не нравится, вы лучше нас не смотрите. А кому-то хочется посмотреть про зверят, кому-то хочется помочь. Мы с удовольствием принимаем любую помощь. Кто-то, конечно, такие гадости пишет, стараюсь убирать. Поэтому, если где-то пропустила что-то, я извиняюсь, что не убрала. Кто-то там гадости какие-нибудь напишет. Я заведомо извиняюсь.
не всегда успеваю убрать, тем более еще интернет клинит, слава богу, что хоть загружается. Вот, поэтому кто что видит, кто-то видит белок, а кто-то видит сор. Ну, кто куда смотрит. Поэтому всем добра. Вон они наши зеленята, воробьята, зяблички маленькие собираются. Все говорят спасибо всем, кто помогает нам. Огромное спасибо. Дай Бог всем добра. Берегите себя, пускай все будет замечательно.